Сегодня мы путешествуем по северу Израиля в Галилее. Галилея бесконечно разнообразна и каждый раз открывает нам свои удивительные природные творения. И сегодня я познакомлю вас с одним из них на самой границе Израиля и Ливана на берегу Средиземного моря. Мы подъезжаем к национальному заповеднику Рош-Аникра. Чтобы попасть к началу маршрута, надо совершить спуск с горы. По канатной дороге спуск занимает примерно минуту времени. Два вагончика, желтый и красный, трудятся здесь на благо посетителей. Этот фуникулер, длина которого 102 метра, тоже достопримечательность этого места. Знаете почему? Потому что он имеет самый большой в мире угол спуска и подъема. Он поднимает или спускает на 70 метров под углом 60 градусов. И пейзаж, открывающийся из вагончика фуникулера, просто восхитительный. Мы спускаемся к подножью Белого мыса, уходящего в море, чтобы попасть в волшебный мир гротов, заполненных морской водой, вдоволь налюбоваться ими, послушать мощный шум волн, разбивающихся о скалы, и в очередной раз восхититься божественностью природы. Добрый день, дорогие друзья! С вами, как обычно, Павел Платонов. Мы находимся в великолепном геологическом комплексе, известном под названием Рош-Аникра, основание гротов, прямо на северной границе с государством Ливан. Вот эта большая скала известняковых пород, причудливой формы, высечена вся расселинами, образовавшимися в результате землетрясения. Грот Рош-Аникра представляет собой достаточно большую карстовую пещеру, появившуюся в результате вымывания водами Средиземного моря среди вот этой огромной известковой скалы. А вот эта часть, которая находится правее от меня, еще называют ногой слона. За причудливую форму, действительно, если присмотреться, похоже немножко на ногу слона. Слоновья нога – нерукотворная природная скульптура, созданная штормами. Но нам она напомнила больше хобот слона, чем ногу. А вам? Морские пещеры появились вследствие мощных подземных толчков в разное время. И в результате этих тектонических явлений появились трещины. Морские волны, бьющиеся о скалы, дождевая вода, просачивающаяся сквозь трещины, создали уникальные гроты и причудливой формы пещеры, которым мы любуются посетители, прибывающие сюда. Морская вода, заливающая гроты, меняет свою окраску и характер в течение дня. Она то безмятежно бирюзовая, то серебрящаяся в лучах солнца, а иной раз и тревожно серая, шумом и грохотом, бьющаяся волнами о скалы. Мощный шум волн в гротах, разноцветные волны и вся эта атмосфера оставляют незабываемое впечатление.
Это шум воды прибоя в большом гроте Рош-ан-Некра, что переводится «основание гротов». Средиземное море буквально создало эти причудливые сюрреалистические формы, и красотой мы с вами любуемся прямо вот в живой картинке. Для облегчения доступа туристов к гротам 50 лет назад в скале была пробита смотровая галерея. До 1968 года сюда заглядывали лишь смельчаки, отличные пловцы и дайверы, только со стороны моря. А потом в районе гротов за 2 года пробили смотровую галерею выше уровня моря. Вскоре появилась и канатная дорога, проект которой выполнили специалисты из Австрии. 400-метровый пешеходный маршрут, проходящий через карстовые скальные породы, позволяет посетителям полюбоваться гротами. Рош-ан-Некра происходит от 2 слов. Рош и Некра. Некра — это буквально расковырял, пробил. То есть море пробило огромные гроты. И Рош — это глава, начало. И вот эти комплексы на границе находятся в самой северной, с Ливаном. Здесь соединились воедино и необычайная красота, легенды, геологические и исторические достопримечательности. Здесь еще живет легенда о погибшей в этом месте невесте из города Ака. Ее выдавали замуж за богатого старика из Ливана. На свадьбу она ехала верхом, впереди всей своей семьи, и когда процессия проходила мимо Рош-ан-Некра, несчастная девушка бросилась со скалы в морскую пучину. В шуме морских волн иногда слышатся ее рыдания. В древнейшие времена здесь проходила дорога, соединяющая финикийские города Тир и Сидон и земли Ханаана. Торговые караваны, многочисленные армии завоевателей и паломники веками проходили здесь из стран Средиземноморья на юг в сторону Африки. Праотец Авраам, дойдя до этих краев, попросил: «Дай мне Господь в удел часть этой земли». В книге Иисуса Навина это место упоминается при разделе земли обетованной между племенами Израиля. А это тоннель. Сегодня он играет разноцветной подсветкой. А по стенам расположена фотогалерея, и можно увидеть остатки рельсов железной дороги. Немного истории. Первый тоннель в скале, с большей долей вероятности, пробили еще во времена военных походов Александра Македонского для прохода на юг его армии в 333 году до нашей эры. Уже в новое время, в 1918 году, внутри тоннеля британцы проложили дорогу для прохода моторизированного транспорта своей армии и установили таможенный контрольный пропускной пункт. В начале Второй мировой войны военные железнодорожные строители из Южной Африки и Новой Зеландии за год построили тоннели.
Они были открыты 24 августа 1942 года. В них была проложена железная дорога, которая соединила Палестину с Ливаном. Тоннель взорвали израильтяне 14 марта 1948 года во время арабо-израильской войны, в Израиле известной как «Война за независимость». И эта операция была вполне оправдана, ведь на ливанской территории уже ждала переброски в Палестину бронетехника и танки. С 1948 года между Израилем и Ливаном нет ни одного действующего КПП. Эта надпись на стене напоминает о том, что Ливан совсем рядом. Сейчас вполне мирно здесь отдыхают семьи и евреев, и арабов, граждан Израиля. Предлагаем вам небольшой релакс в соединении нашей музыки, шума волн и замечательных видов Средиземного моря. И, конечно же, гротов Рош ха-Никра. А после вас ожидает еще один музыкальный сюрприз. Наша новая песня «Летний день».
Дорогие друзья, наш сюжет подошел к концу. Подписывайтесь на наш канал, ставьте лайки, пишите комментарии, нажимайте на колокольчик, чтобы получать уведомления о новых сюжетах. Дорогие наши подписчики, становитесь спонсорами нашего канала. Оформляйте ежемесячную подписку, минимальная стоимость которой примерно $1,5 в месяц. И вы уже наш спонсор. Эта поддержка нам просто необходима. Если вы смотрите наше видео с компьютера, то там есть кнопка «Спонсировать». Достаточно ее нажать, чтобы вышло окно с описанием, как оформить подписку. Если вы смотрите с телефона, то в описании сюжета, который открывается нажатием на его название, есть ссылка на то, как оформить такую подписку на канал. Спонсоры получают отдельные бонусы в виде эксклюзивных фотографий и видео со съемок. Благодарим тех, кто уже оформил такое спонсорство, и просим всех, кто имеет возможность, нести свою лепту в развитие нашего канала. С вами был Павел Платонов. Всем огромный привет с Святой Земли. Будьте здоровы, всего доброго и до новых встреч!